Ну, и несмотря на то, что вокруг еще не растаял снег, на КПИЖ-дебаране по-настоящему весеннее настроение. Мы гуляем в Масленицу. ТВ пришло с винегретом. Вообще классно, ну, девочки молодец, постарались. Я видел супчик, носили котлетки всякие, много всего будет. Я специально два дня не ел, пришел сюда. Вкусно, холодно, очень-очень холодно. холодно. Холодно, но классно. Все, все, классно, все смачно, мне все понравилось О, во, во, смотрите, и Шульц тут -то тоже. Заплатил 3 гривны за блинчик. Блинчик с грибами очень вкусный, но холодный. А вот эта штука, она вся теплая, поэтому я сейчас буду кушать. З козацькими забавами. От яка різниця між цими двома мероприятиями? Там в принципі в нази, тому що в принципі організатори ті самі люди. І студенти і теж боїшники. Тому, мабуть, в нас і в тому, що це не осінь, а весна. Очень очень вкусно. Всім приєднаного аппетита. преступника, который вместо того, чтобы питаться капышними блинами, купил себе какую-то вонючую шаурму. А ну повернись, негодяй! Эм, шаурму есть нельзя. Шаурма — это плохо. Вот это говорит человек, у которого в заднем кармане торчит шаурма. На самом деле, если вы не знали, сейчас играет национальный у нас Джексон, да. и мы кушаем национальную шаурму. Посетим наш тригарный, мне не подобается. Давайте, украинский народ! Yeah раз, Народ тусит, танцует и греется Мне очень понравилось Мне Лин Висека пообещала блинчики, так что я чекаю То есть бесплатно? Пообещали, будем чекать. То есть коррупция процветает. Вот знакомы бесплатно, а всем остальным платно получается. Да? Куда мы Да, все хорошо, это же шутка. В следующем году планируете проводить подобные мероприятия? Ну, если у нас будут спонсоры, если будут желающие, это думаю, и так. Безумовно будут, безумовно будут, потому что это классно. Конечно же, планируем. Мы хотим осенью сделать традицию в КПИ и, может, даже не только два раза в год, но и чаще.